Ужасная ошибка в ремонте. Часть первая. Всем мое почтение. Меня зовут Сергей. Я исполнительный директор лаборатории ремонтов Ремлабс. И здесь все про качественный ремонт. Итак, ремонтная бригада, выполняющая отделочные работы на вашем объекте, выставила стены, но забыла подложить демпферную ленту под основание и пропенить соприкосновение монолитной плиты и стены. Что мы получили? Квартира наверху толстеет на 40 тонн, давит на стену, и ваш ремонт превращается в прах. Чтобы избежать ошибок в ремонте, необходимо соблюдать технологии проведения ремонтных работ, а также смотреть наши видеоразборы. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые видео.